Я ехала домой. Луга, поля, просторы. Не как в Европе, заросли, горы, дома с картинок нет. Пустырь и глушь, и ни души. Печально дремлет Русь, а в воздухе я вижу ясным светом палаты белокаменные, где-то дворцы дубовые и витязи верхом. Народу тьма. Здесь мой родимый дом. Повсюду хороводы, слава, пенье, девиц прекрасных, яркое видение, лазурь небес, их чистые глаза и краши птиц заморских, их уборы и златом шитые пурпурные попоны коней могучих. Русская краса, славянский род, чистейшая роса. Могильным камнем на тебе стоит руин советских, грубый монолит. Подходит к завершению борьба с перенаселением.